не было у меня гостей. Сет запер меня в этой полуразрушенной могиле, чтобы помешать моему славному восхождению. Меня, равного богам. Меня, вознесшего Атона. Я единственный фараон, которому было даровано бессмертие. Если хочешь получить то, что принадлежит мне, ты должен победить меня. Thank you.
душа сможет, наконец, успокоиться. Спасибо тебе за освобождение от проклятия Сета. Он безжалостный и жестокий бог. Это он убил моего сына Тутанхамона и прервал мою династию.